Боюсь, что наше счастье на закате. Да все уши прожужжали, государь, я, дескать, груб. И, дескать, не взлюбил я. Клянусь, что дурно служат королю те, кто наушничает и клевещет. Лишь потому, что они привыкли льстить, лукавить, лгать, умеют улыбаться, а? Раскладываться на французский лад. Что, врагом завредным я у вас прослыл? Честный, безобидный человек не может жить спокойно, чтоб над ним, ну, не измывались лживые помины. И кто же это, благородный герцог? Ты! Ты! Ты в коме совести, не благородство. Я обижал тебя! Нет? О! Тебе вредил? Тебе... Тебе, Елизавета, чудо на вас. Лишь только государю, да будет он бодрее, чем нужно, вам немного полегчает. Вы опять наверное терзать его идет. Брат Глостер, вы ошиблись. Государь не был наветом жалобщиков, сам своей собственной державной волей послал за вами. Да. Может быть, заметив в поступках ваших проявление злобы к моим родным и к детям, и ко мне. Желает он понять ее причины, чтобы уничтожить эту неприязнь. Ну вот, я не знаю, что сказать. Мир изгречал! Орлам сесть негде. Воробья. Раздолье. Когда шуты повылезли, не можем, остается ведь шуты. Да, нам мысль понятна. Вам на зависть возвысились я и мои друзья. Не дай нам Бог попасть в вашу руку. Ну, пока Бог дал, что мы у вас в руках. Мой брат в тюрьме по вашим усилиям не сон попали. Давай знать пренебрежение полным. Зато и всех сильнее полезли в знать людишки, кого вчера и знать никто не знал. Дворец, который тихий мой удел величием тревожным заменил, свидетельный, что короля я против Кларенса не подстрекала. Напротив, заступалась за него, милорд. Меня вот тяжко оскорбили таким несправедливым подозрением. Осмелитесь, ведь может отрицать, что из-за вас в тюрьму попал лорд Хестингс. Осмелится, милорд! По одной причине! Осмелится! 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 Осмелится не только отрицать, осмелится вам надавать отличий и отрицать свое участие в этом! Мол, по заслугам вся... Не по родству. Осмелится? Осмелится. А смелости венец? Что смелости венец? Что о смелости венец? Венец корона. Вот смелость. Обвенчаться с королем. Молоденьким холостым красавцем. Нет! Слишком долго вам прощала все кровные сияки, насмешки. Вы же лучше вы находим его матрачкой, чем королевой, чтоб сносить по блюдке дерзкие оскорбления. Клянусь, я государю расскажу, какие вы чините мне обещания. Ну что, королю угрозите рассказывать? Да! Рассказывайте, я и сам. Пожалуй, при короле все это повторю, пускай меня за это бросит Тауэр. Ну вот, пришла пора сказать. Мой труд забыт. Его величество, просите изволить вас, государыня. Хэдзельность и вас, не Боже. Я иду. А вы, милорд? Следуем за вами. Yeah.
сейчас. Чиня разбой, кричу я первый. Гладя. Свой тайный замысел осуществляя. Вину я взваливаю на других. Упрятав Кларенса, о нем рыдаю. Представляю их каменных дурней. Между ними Стэнли Бекингем. Мол, королева и ее родня на брата насчитали королю. Они поверили. Хотят, чтоб я им отомстил. Тут я вздохнул, всылаюсь на писание. Господь велит платить добром за зло. И краденые евангельскими тоской я наготу злодейство прикрываю. Лилиянский флаг святого Корчева.